Всем привет! Сегодня скорая помощь абитуриентам. Все лайфхаки по теме угол между прямыми. Наиболее трудные задачи в стереометрии именно на углы. Это угол между прямыми, между прямой плоскостью, между плоскостями. Абитуриент там просто теряется, просто в панике. Говорит, я ноль, я ничего тут не понимаю. Ну вот примерно они вроде как параллельные. Абитуриент говорит, ну где-то градусов 10 будет угол. Ну посмотрим. Знатоки, конечно, знают, но это простейшая задача. Самая простая на эту тему. Дан куб. И нужно найти угол между красной и синей прямой. Ну, это диагонали. Диагонали соседних боковых граней или просто граней куба, которые являются равными квадратами. Верно? Верно. Ну что ж, попробуйте быстренько решить эту задачу любым способом. У нас есть домашняя задача, очень красивая, а мы начинаем. Итак, внимание. Вначале два слова, буквально 5 секунд скажем про то, что такое угол между прямыми. Угол между пересекающимися прямыми. Так это обычный наш угол, правильно? Ну, вот как на плоскости. Две пересекающие задают плоскость, значит, мы берем, здесь 4 угла получается, нужно острый брать, ну, либо прямой, если прямые перпендикулярные. Вот угол между прямыми А и Б – это острый, то есть меньший, то есть не больше 90, острый. Вот так находится это дело. А вот если прямые скрещиваются, что считать углом между ними? Мы же понимаем, что какой-то угол между ними есть. Две скрещиваются, задают какую-то плоскость, серию параллельных между собой плоскостей, верно? Верно, они не лежат в одной плоскости, но определяют серию параллельных плоскостей. Ну так вот, за угол между ними принимается угол между пересекающимися и параллельными этим двум скрещивающимся прямыми. Пересекающимися и параллельными им. Поэтому поступают так. На одной из прямых, допустим, А, отмечают точку и через нее проводят прямую, которая параллельна второй скрещивающейся прямой. Вот провел. Ну, нормально. Да, нормально, параллельно. Вот она параллельно. B1. То есть B1 параллельно B. И тогда где этот угол? А вот угол альфа получился. Понятно? Понятно. Вот угол между А и Б – это как раз и есть угол альфа, угол между скрещивающимися. Вот наши прямые А и Б скрещиваются. Ну, одна из них лежит в плоскости правой грани, а вторая пересекает плоскость в точке, не принадлежащей первой прямой Б. Ну все, значит, по признаку они скрещиваются. Все. Как искать угол между ними? На прямую А найдем точку. Я возьму вот эту точку и проведу через нее прямую, параллельную Б. Как она пройдет? Да, всем понятно, как она пройдет. Это ж будет вот такая диагональ, да, противоположной, параллельной боковой грани. Все. Ну, на всякий случай для письменного оформления нужно будет сказать, что вот этот параллелограмм, два ребра куба равны и параллельны, либо диагональное сечение куба – это параллелограмм. Ну, и эти стороны будут параллельны, как противоположные стороны параллелограмма. Все. Тогда вот это B1 отрезочек, ай-яй-яй, не исчезай. B1 будет параллелен B. B1 параллельно B. И где тут наш угол? Между А и Б. Где угол? Кто видит? Так вот этот угол. Между B1, который параллельно B, и А. Ну точно как? Вот здесь, правильно? Все как нарисовано, как в теории. А как найти этот угол? Назовем его по-прежнему альфа. Мы же его ищем, правильно? Так его искать нужно из треугольника всегда. А где тут треугольник? Ну, дорисовать. Вот мы соединим вот эту нижнюю точку B, да, с точкой D. О, видите, штриховой мне тут не очень удобно рисовать. Ну, ничего, получилось. Все, я сейчас дам буковки, и понятно, о чем будет речь. Ну, все, может, не буду давать. Вот эта буква у нас какая вершинка у куба B? Это А1, а вот это D, верно? Значит, мы рассмотрим теперь треугольник B, А1Д, и скажем, что угол альфа искомый. Перед альфа обычно не ставят знак угла, но я поставил. Искомый. Его ищут обычно, в общем случае, по теореме косинусов. Теорема косинусов. А что значит теорема косинусов? У нас длины не даны. Так там угол нужно найти. И нам линейный размер безразличный. Мы можем взять любые. Сторону можно куба принять за x, за t, за y. Можно принять за единицу, двойку, четверку, как удобно. Вот если вы примете за единицу, вы легко найдете
каждую вот эту диагональ грани куба. Но здесь нам крупно везет. Это ж не какой-то параллелепипед, в основании которого лежит что-нибудь типа трапеции. Это куб. Все грани его равны, равные квадраты, значит, диагонали равны. Но тут эта диагональ D будет, вторая диагональ нижняя D, и вот синяя диагональ D. Значит, в этом треугольнике все стороны равны. Значит, он какой? Равносторонний. Над чему равен угол? Вот этот. 60 градусов. Вот этот угол, который мы ищем, альфа, 60 градусов. Это и есть угол между синей и красной, что казалось невероятным, правильно? Поэтому пишем треугольник BA1D в нашем уникальном случае, потому что куб получился равносторонний, то есть диагонали всех боковых граней куба равны между собой. Значит, угол искомый альфа 60 градусов. Задачка решена. Все. И так решаются практически все задачи. Если у нас получается треугольник лишь бы какой, мы говорим, ну, обозначим DA за единичку, находим А1D, находим BD, находим А1B, применяем теорему косинусов. Находим аркосинус угла альфа. Задача решена. Все. Теперь способ 2. Для профиля. Профиль векторный. Профиль. Векторы. Кто боится, все, можно идти играть в доту. Векторы. Ну, нужно немножко быть продвинутым в этом вопросе, чтобы нормально пользоваться этим вопросом. Что нам поможет? Нам поможет скалярное произведение векторов. А умножить на b равно длина А на длину b вектора и на косинус угла между векторами. Вот скалярное произведение векторов вот находится по этой формуле. Это в отрезках. Векторы бывают в двух ипостасях, в двух видах. Как направленный отрезок, ну, отражает какое-то преобразование, скажем, параллельный перенос, и как упорядоченная двойка либо тройка чисел. То есть в координатах вот эти две вещи смешиваются в районе этой формулы. Об этом практически не говорят в школе, поэтому ученика наступает полное расположение мозга там. Потому что скалярное это произведение мы ищем потом, чтобы найти косинус альфа, в координатах, как сумма произведения одноименных координат. А первое на b первое, плюс а второе на b второе, плюс а третье на b третье, где а1, а2, а3 – координат вектора а b1, b2, b3 – координат вектора b. И вот теперь от всего этого мы находим косинус альфа. Говорим, скалярное произведение, мы его найдем через координаты. Ну и разделить на произведение длин этих векторов. Ну, длины векторов по-разному можно найти. И в координатах, и как направленные отрезки. Просто как отрезки в планиметрии. Вот так. Вот этим мы займемся. Вот такой план. Надо ввести систему координат и выбрать единичные отрезки на осях координат. Ну, здесь любую вершину можно принимать. Ну, наверное, лучше всего принять вот вершинку D, да? Поэтому я проведу вот так ось. Вот так ось, и вот так ось. Нормально, очень быстро. Сейчас буду как пулемет просто строчить. Вот это ось X, вот это ось Y, вот это ось Z, вот это начало координат 0, 0, 0. Все, единичные отрезки 1, 1, 1. Все, можно брать 2, 2, 2. 4, 4, 4. Если нравится. Ну, здесь не должно это. Все, теперь векторы. Вот наш вектор. Вот вектор А. Так. Второй вектор, вектор B. Вот направление нужно указать. Это же направленный отрезок. Все. Здесь есть одна тонкость про угол между векторами. Я потом скажу. Лучше говорить векторами. То есть вектора или векторы. Правильно говорят векторы. Большинство говорит вектора. Напишите, как говорите вы. А мы поехали. Итак, надо найти координаты вот этой точки. А1. Чему они равны? Смотрим. По оси иксов единичка. По оси Y 0, по оси Z единичка. Получается 1, 0, 1. 1, 0, 1. Все, визуально определяем. И теперь координаты вектора. Координаты вектора чему равны? Вот я запишу. Надо из координат конца вычесть координаты начала. Хотя это радиус вектор, поэтому начало же 0, 0, 0. Можно ничего не считать, сразу координаты конца записать. 1, 0, 1. Здорово? Здорово. Координаты вектора B посложнее. Нужно найти координаты вот этой точки. Чему они равны?
чему равны координаты вот этой точки А, Б, С, точки С. Они равны. По оси иксов 0, по оси игреков единица, по оси z 0. 0, единица и 0. Все. И здесь вот этой точки D1 координаты чему равны? Конца вектора. Это будет по оси иксов 0, по оси игреков 0, по оси z единица. 0, 0, 1. 0, 0, 1. А теперь из конца, из координат конца вычитаем координаты начала. Отсюда получаются координаты вектора. 0 минус 0, 0. Дальше 0 минус 1, минус 1. 1 минус 0, 1. Все. Теперь осталось длины векторов найти. И все, поехали. Длина вектора А. Длина вектора А. Так это ж диагональ квадратика со стороной 1 корень из 2. Ну ладно, мы в координатах найдем. В общем случае придется в координатах искать. Так может иногда и лучше. Вот корень квадратный из суммы квадратов координат векторов. Корень из 2. Здесь b нужно искать. b, да? Ну, давайте и b найдем. Значит, модуль, длина вектора b, это корень квадратный из 0 в квадрате плюс минус 1 в квадрате плюс 1 в квадрате. Я прочитал вчера, что в Англии нет геометрии, в Оксфорде нет геометрии, традиционной евклидовой. Там все в координатах, все. Я не смог найти контрольную из Оксфорда с планиметрической задачей. Там все в координатах. Поэтому, кто собирается в Оксфорд, имейте это в виду. Итак, длины нашли. Ну все, подставляем формулку. Берем синий и говорим... Скалярное произведение АБ чему равно? А вот написано сумма произведений одноименных координат. Ну, давайте искать. Где координаты А? Вот они. Где координаты Б? Вот они. Ну, давайте сумму произведения одноименных координат. 1 на 0. Так и пишем. 1 на 0. Плюс 0 на минус 1. 0 на минус 1. Хорошо. Плюс 1 на 1. Ну, все. Скалярное есть. Видите, скалярное ищется в векторной форме, для того, чтобы найти косинус альфа, а длины как угодно. Планиметрическая, как длина отрезка, либо векторный. И произведение длин, ну, оба числа равны корень из 2, корень из 2. Что получается? 1/2 альфа 60 градусов, верно? Верно. Нюанс, о котором я говорил. Какой нюанс? Нюанс. А если вы получили равно, то есть косинус там этого альфа угла минус 1/2. Чему был бы угол между прямыми, которые лежат, которые задают эти векторы? Или на которых лежат эти векторы? Угол между прямыми острый, а угол между векторами может быть тупой. Вот посмотрите, как между лучами двумя, ведь есть тупые углы, правильно? Есть. И вот между векторами А и Б угол может быть тупой, и угол может быть 120 градусов, 120. Но угол между прямыми острый, поэтому здесь ставим штрих, говорим альфа штрих 120 градусов, но угол между прямыми, угол между А и Б прямой будет равен смежный к этому. То есть он альфа 60 градусов, понятно? Это такой нюанс. Все. Прощаюсь, надеюсь, полезно. Сегодня еще постараюсь выпустить чуть посложнее задачку для продвинутых. Тоже с углом между прямыми. Там есть тоже интересная вещь, лайфхак, как найти этот угол. Это домашняя задача. Можете решить любыми способами. В ответе дать косинус угла между прямыми А и Б. До новых встреч. Всего хорошего. С вами был Валерий Казаков. Пока.